Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Категорически приветствую вас в студии нашего технического блога. Этот выпуск посвящается всем без исключения владельцам Ford, и поговорим мы про рулевое управление. Напомню, что те владельцы Ford, которые длительное время эксплуатируют свои автомобили, особенно это касается вторых фокусов и четвертых Mondeo, потому что их присутствует на дорогах наибольшее количество, рано или поздно встречаются с таким явлением, как стук рулевой рейки, а также течь сальников. Практически эти обе неполадки происходят одновременно. И сейчас в этом выпуске мы поговорим об устройстве рулевой рейки. Я расскажу, из-за чего она начинает стучать. Также я расскажу, как ремонтируют рулевые рейки, потому что на рынке присутствует достаточно большое количество компаний, которые занимаются восстановлением рулевых рейк. Я расскажу, из-за чего восстановленные рулевые рейки ходят максимум полгода, иногда даже год, если повезет. И также мы постараемся определить, как поступать в том или ином случае. Соответственно, если вдруг произошла либо течь рулевой рейки, либо начался стук рулевой рейки. Так, разобраться в данном вопросе нам поможет вот эта небольшая схема рулевой рейки, на которой я объясню, что начинает вообще стучать, из-за чего рейка в том числе и течет. Мы сейчас немножечко пробежимся по устройству рейки, потому что на пальцах я не смогу объяснить, что там стучит. Для того, чтобы все зрители поняли, что вообще происходит, мы, соответственно, подготовили данную схему. Начнем с самого основного. В рулевой рейке присутствует два основных элемента. Это вал рулевой рейки, вот он, и золотник так называемый. Что за вал? На него крепятся рулевые тяги, и, соответственно, когда мы поворачиваем руль вправо либо влево, данный рулевой вал начинает двигаться. То есть он совершает движение либо вправо, либо влево, в зависимости от того, куда мы поворачиваем руль. Далее, для того, чтобы вал начал ходить влево-вправо, нам нужно придать ему вращение. Вращение передается следующим образом. Когда мы поворачиваем рулевое колесо, через рулевой вал крутящий момент передается вот на такое устройство, на так называемый золотник-распределитель. Если вы посмотрите, то в его основе есть зубчатая передача, как и на самом валу. Таким образом, золотник приводит в движение рулевой вал, и вал начинает вращаться вправо либо влево. И возникает следующая проблема. Если мы уберем отсюда систему гидроусилителя, то есть насос так называемый гидравлический, то, естественно, у нас руль будет тяжелый, как на «Жигулях». Поэтому здесь применяется следующая конструкция. Применяется так называемый насос ГУР. Когда он приводится в движение, то он начинает забирать масло из бачка ГУР. Масло, соответственно, под давлением уже из насоса начинает поступать на золотник-распределитель. Дальше происходит следующее. Золотник-распределитель начинает распределять масло по вот таким вот двум каналам. Сейчас обо всем этом подробно расскажу. Значит, что это за каналы? Здесь мы разместим два сальника, первый сальник и второй сальник. Таким образом у нас получился так называемый силовой цилиндр. Он состоит из двух частей, из левой и из правой части. Когда мы поворачиваем руль, соответственно, золотник-распределитель начинает распределять масло между вот этим силовым цилиндром и вот этим силовым цилиндром, между левым и правым, соответственно. Также на самом валу имеется силовой поршень, то есть он создает ту самую компрессию, чтобы масло не перетекало из одного цилиндра в другой. Таким образом, система начинает функционировать. И сразу же обращаю ваше внимание на вот эти сальники. Это те самые поганые вот эти вот сальники, которые начинают у всех течь, и люди постоянно с ними мучаются. Почему с ними мучаются, я об этом тоже сейчас все подробно расскажу. Далее применяется еще два очень важных элемента, так называемые втулки рулевой рейки. Они могут, они, как правило, бежевого цвета, но здесь я их обозначу зелеными. Справа и слева их разместим. Для чего нужны втулки рулевой рейки? Они придерживают вал рулевой рейки, чтобы он не гулял внутри. Но, естественно, мы, когда ездим на автомобиле, дороги у нас поганенькие, не буду рассказывать про наши дороги, и так сами все знаете. Возникает следующая проблема. Все кочки, они начинают создавать импульсы. Импульсы начинают через колеса переходить на рулевые наконечники, потом на рулевые тяги, и далее эти импульсы должны где-то погаситься. И они начинают гаситься, часть их гасится в втулках, часть их гасится вот в этой передаче. Происходит следующее. Когда вы едете, к примеру, по прямой на автомобиле, вы можете со
временем при износе рулевой рейки обратить внимание на такую неприятную вещь. Когда руль немножечко начинаешь поворачивать вправо, влево, то есть нужно машину запустить прямо по дороге, а не получается это сделать, постоянно приходится подруливать. Многие не понимают, что это такое, а это тот называемый люфт рулевой рейки. Люфт, откуда он берется? Он берется из-за того, что износилась вот эта передача, но она не просто изнашивается. Здесь в основе золотника присутствует еще и подшипничек снизу маленький. Подшипник тоже начинает разбиваться. И вот здесь появляется небольшой люфт. Этот люфт начинает сопровождаться еще и ударами. Удары можно проверить, то есть так называемый стук рулевой рейки. Стук можно проверить очень просто. Сядьте в свой Ford, включите зажигание, но нужно разблокировать руль. И просто резко его пошатайте вправо-влево. Вы сразу же услышите те самые стуки, на которые вы жалуетесь. Это и есть стук рулевой рейки. Но стук может также возникать еще и из-за вот этих вот втулок рулевой рейки. Но, как показывает практика, если умерли втулки рулевой рейки, то зубчатая вот эта передача, она и подавно умерла. Дальше происходит следующий процесс. Тот или иной автовладелец приезжает в сервис со своей проблемой, объясняет, что вот, ребята, у меня течь рулевой рейки. Как правило, мультибрендовые сервисы занимаются таким ремонтом. То есть, если взять какой-то даже специализированный сервис, там, Nissan, Toyota, Ford, там, любой абсолютно, они, как правило, они не трясут рулевые рейки, потому что там нужно специальное оборудование, склад нужен соответствующих комплектующих. Ни в одном специализированном сервисе, который занимается там конкретными марками автомобилей, этой услуги нету, поэтому они, как правило, в сборе меняют рулевую рейку. Ну, допустим, тот или иной автовладелец приехал на какой-то сервис, и ему предложили, говорит, ну, давай мы сейчас тебе поменяем втулки, поменяем сальники. Поедешь, бед знать не будешь. Суть заключается в следующем. Если мы меняем втулки с сальниками, я сейчас ценники назову, но назову я их до 24 февраля, потому что потом уже, соответственно, был скачок курса, ну, чтобы вы понимали, почему я могу назвать немного другую стоимость. В сальнике стоит порядка 3000 рублей. А если мы берем втулки, то втулки они могут стоить и по 800 рублей, и по 1500, даже по 2000 одна втулка, в зависимости от производителя. Ну, мы возьмем усредненный, там 1500 одна втулка, добавим еще 3000 рублей. Итого у нас получается порядка 6000 рублей нужно для того, чтобы заменить втулки и сальники. Но возникает следующая проблема. Нужно же еще за работу заплатить, ну и, соответственно, можно да, ну, вообще желательно еще исход-развал сделать. Там на круг получится больше 10 тысяч гарантированно. Вот. Но если мы... Повторюсь, я про это уже говорил. Если умерли втулки, умерла, скорее всего, и вот эта передача. Далее возникает самое неприятное. Автовладелец поставил новенькие сальники и начал эксплуатировать свой автомобиль. Но напомню, что... Сейчас, минутку. Я напомню, что здесь у нас имеется уже небольшой люфт. То есть вал, вот здесь вот он уже неустойчив, он начинает гулять. Далее, что происходит? Здесь уже нет никакой устойчивости. Опять же, колебания, все вибрации от дороги начинают уже гаситься непосредственно вот в этой втулке. Далее опять что начинается? Опять втулка умирает, опять начинается стук, начинает умирать и эта втулка в том числе, и поскольку вал начинает опять гулять, опять рейка начинает течь. В принципе, это будет до бесконечности продолжаться, пока вы не поменяете золотник, распределитель и сам вал. И тут самое неприятное. Если мы говорим про вал рулевой рейки, то он стоит порядка 9000 рублей. Вот, здорово, да? А сам золотник в среднем стоит 3500 рублей. Ну и плюс сюда нужно накинуть работу. На круг получается 25 тысяч-30 тысяч гарантированно вам обойдется переборка рулевой рейки. Такая рулевая рейка, то есть если она должным образом перебрана, она может прослужить 2 или даже 3 года. Но она все равно умрет, она не пройдет как оригинальная, там 5-7, у кого-то даже 10 лет они ходят. Почему она не пройдет такое количество километров? Это все очень просто. Если мы берем не оригинальную рулевую рейку, там за 10-15 тысяч рублей, она, соответственно, изготавливается там или тайваньские детали, или китайские, если это бюджетная рулевая рейка.
Вот мы ее поставили, установили, начали ездить. Да? Через какое-то время она рассыпалась. И опять же, она рассыпалась через 2 или через 3 года. Почему такая рулевая рейка восстановленная пройдет приблизительно столько же, сколько и китайская? Так потому что эти рулевые рейки чинят китайскими деталями. Вот и все. Вот и весь, в принципе, ответ на весь этот вопрос. То есть, по сути, когда вы приедете в магазин, вам будут предлагать золотник китайского производства, вал этот будет, он тоже китайского производства, да, на упаковке там могут залепить там Германия, Франция, Швеция или еще что-то. Если в Германии это все изготавливать, эти детали, они будут стоить как чугунный мост, он там будет стоить как половина, наверное, рейки Мирсовской. Естественно, все это идет из Китая. И таким образом вы начинаете перетрясать оригинальную рейку китайскими комплектующими, она начинает дохнуть через там 2-3 года эксплуатации. Но если вы будете рейку трясти бюджетным способом, я уже объяснил как. То есть это вы замените данные сальники, втулки, она обычно, как правило, ходит полгода, там, ну, максимум год. То есть у нас по статистике, вот, те владельцы фордов, которые ремонтировали рейки, они к нам приезжают за бэушными рейками, они, как правило, БУ берут, с бэушными где-то через полгода эксплуатации. То есть, ну, в редких случаях через год они приезжают, обычно полгода. И стоимость их ремонта всегда в пределах 10 тысяч рублей. Вот она в чем вся суть, основа, почему начинает стучать рейки, почему мы не можем их починить на какое-то длительное время. Так, ну а теперь попробуем разобраться, как же нам поступить, если вдруг рулевая рейка застучала. А я вам сейчас демонстрирую не оригинальную рулевую рейку. Назову я, наверное, ценники в долларах, потому что рубль сейчас пошел вниз, доллар, соответственно, пошел вверх. Ориентировочно такая рулевая рейка стоит где-то порядка 150 долларов на нашем рынке. Ни в коем случае не ждите от рулевой рейки какого-то баснословного просто прочности. Нет, друзья, к сожалению, этого не будет, потому что не оригинальные рулевые рейки изготавливаются из бюджетных материалов. То есть, если такая рейка пройдет 30, даже 40 тысяч километров, это будет очень хороший результат. В среднем запас рулевых рейк не оригинальных составляет порядка 30, максимум 40 тысяч километров. Если мы будем говорить об оригинальной рейке, естественно, у нее запас прочности будет значительно больше. Но, друзья, я напомню, что оригинальные детали стоят очень дорого, и рулевая рейка оригинального типа будет стоить 1000-1500 долларов. Теперь переведите этот ценник на рубль. Естественно, покупать ее просто нерентабельно на автомобиль, которому там 10 или там около 10 лет. Соответственно, рулевые рейки практически никто не покупает. Даже если взять наш магазин, все интересуются сначала, все хотят купить оригинальную рейку. Как только узнают, сколько она стоит, естественно, все отказываются. Следующий вариант, как можно поступить в данной ситуации. Можно взять БУ рейку. Если мы говорим о БУ рейках, особенно о контрактных, то, как показывает практика, их остаточный ресурс порядка 40-50 тысяч километров. И тут у нас, соответственно, возникает дилемма, что же делать? Либо брать не оригинальную рейку, либо брать БУ рейку. Поступать нужно следующим образом. Смотрите, стоимость БУ рулевой рейки и стоимость неоригинальной рейки. Как правило, БУ рейка, она чуть-чуть дешевле. Но опять же, если мы говорим о неоригинальной рейке, то она, естественно, будет новая, и у нее будет какой-то гарантированный запас прочности. Потому что, я повторюсь, если мы говорим о БУ продукции оригинального типа, не забывайте, это БУ продукция, и все же она не будет у вас служить, к примеру, как новая. Это тоже нужно учитывать. И, естественно, мы поговорим еще о том, что будет, если мы будем перебирать рулевую рейку. Дорогие друзья, я вам уже объяснил, в чем суть переборки рулевой рейки. Если вы это будете делать дешево, в районе там 5-7 тысяч рублей, вам поменяют там сальнички, и, ну, может быть, втулки поменяют, и по факту эту рейку разнесет в ближайшие полгода, максимум год. Если мы будем сравнивать, соответственно, стоимость неоригинальной рейки и стоимость ее переборки, как это должно быть, то есть комплексной переборки, то, друзья, к сожалению, у нас, наверное, переборка будет процентов на 30-40 дороже, чем стоимость новой неоригинальной рейки. И получается так, что по стоимости комплексной переборки рулевой рейки вы можете купить 3 бэушных оригинальных рулевых рейки. И, естественно, остаточный ресурс у 3 бэушных будет значительно больше, чем у одной бэушной восстановленной. Поэтому считайте,
пробуйте, смотрите, я никого не переубеждаю, если вдруг вы решили перебрать рулевую рейку, я ни в коем случае не отговариваю, можете попробовать, но я вам изложил суть, и что вообще в них меняют, из-за чего они стучат, из-за чего они текут. И я вам также рассказал проблемы, с которыми вы, вероятно, столкнетесь, так что имейте в виду, теперь вы осведомлены. Дорогие друзья, мы в ближайшее время будем делать такие же технические обзоры наподобие этого. Если вас что-то интересует по Фордам, пишите свои комментарии. Вопросы задавайте в комментариях, и мы обязательно на них ответим. Самые, естественно, интересные вопросы будут удостоены видеоответов. Так что на следующей неделе увидимся, друзья. Пока-пока.